Это действительно полезное натуральное лекарство, которое способно вылечить кашель и удалить мокроту из легких. Это средство может быть использовано как для детей, так и для взрослых. Морковь, а именно морковный сок, очень богатый антиоксидантами. Они помогают снизить высокое кровяное давление. Конечно же, лучше пить свежевыжатый морковный сок, так как содержание питательных веществ в нем будет более концентрированным, чем в пакетированном соке. Какие преимущества моркови? Повышает иммунитет и контролирует сердечно-сосудистые заболевания, снижает уровень холестерина, предотвращает раковые заболевания, предотвращает акне. Морковь – это источник витаминов, необходимых для кожи, источник кальция, помогает пищеварению, очищает весь организм. Для приготовления сиропа из моркови вам понадобится 500 грамм моркови, 3-4 столовые ложки меда. Порежьте морковь на небольшие кусочки, залейте их водой. Затем варите морковь до тех пор, пока она не станет мягкой. Затем снимите с огня. Процедите воду через дуршлаг в отдельную мисочку и дайте остыть. Разомните морковь блендером или вилкой. Подготовленный морковный отвар добавьте мед и хорошо перемешайте. Теперь добавьте пюре моркови. Сироп готов. Храните сироп в прохладном месте. Принимайте 3-4 столовые ложки сиропа в течение дня. Вы ощутите результат уже через 1-2 дня. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.